Смотрите, как ребята придумали подмости, да? Чтобы леса не ставить. Шпилька, наше отверстие, зажимает гайкой, пару досок, в принципе, и все, рабочий вариант. Вот у нас саман ходит, все выдерживает. Саман весит 100 килограмм и, в принципе, ничего не провисает. Причем, я так понимаю, шпильку всунули, даже с той стороны ничем не зажали. Саман, с той стороны не зажали гайкой? А, зажали с той стороны? Все, длинная шпага. Получается, длинная шпага через наше отверстие. С той стороны зажимается тоже гайкой. 3 доски, 3-4 доски. И все, видите, как все очень жестко. В принципе, тоже рабочая схема. Леса здесь не поставить, все криво-косо. А вот придумали такой вариант исполнения.